Тримаємо, далі ходимо, обалі. Я тут навчав, я тут буде близько. Школа-інтернат знищена прямим влучанням керованої авіаційної бомби. На превеликий жаль, маємо чотири загиблих людини і поранених. Пораненим зараз надається всебічна допомога. Людей намагаємось евакуювати. Але російські війська не зупиняються. Під час евакуації людей із школи-інтернат ворог наніс ще один авіаційний удар в район школи-інтернату. Ворог не припиняє розглядати прип на школу інтернату.

Вс ⁇ нога не валит. Прил. А, С бабушкой. Да уже. Меня. Меня. Ну, целая, не, не поломала. Да нет, не поломала, видишь. Штаны Да, это штаны. Это... А какой дед погиб там все из находе? Приваленных панели. Какой-то был, да. Ребята начали откапывать. Сначала женщину, Валентину. Ну, там двух женщин не могут еще деблокировать yeah. завалам. Да, да, да. Я Но же говорю, меня еле-еле, ваши раскопали, ну, ломами <клышко> приподняли, я уже босику <клышко> <полно> обули. одели. <клышко> Президент России.

Звонила ваша Юля, сказала, что вас очень любит. Вот, здесь, вот смотрите, ковер есть. Вот да Там холодно, там будет. Вот, ковер, скажи. А, ковер. Куда он? Сюда. Ну а мы зачем? Трупы наши зачем? Я вам объяснял, ну, что вы знаете правду, что украинцы не фашисты. Фашист один у нас, это товарищ Путин. Да, баба Зоя? Ай, боюсь, не скажу, хай что хочет я промолчу. То, что дитя звонит, он обрывает телеканал. И дед Я один а бачу. Кого? Не может заблокировать. Ну за что я погибаю? Ну ничего не делала. Вы как чувствуете? Ничего. Голодно, да? Пока что правда холодно. Живы, можно жить. Слава Богу. Прочитать вам шурутки. Написали, да. написали? написали что Написали, э, что канал сообщает о страшном преступлении врага. По жителям суджи, которых Всу использовали как живой щит, был нанесен ракетный удар, чтобы обвинить в этом Россию. Коллеги, э, объективно высказывают ложь врага. Мы же сообщаем внимание на то, кто сделал заявление со стороны ВСУ. Это Алексей Дмитрошков. Ну вот так вот. Это я. Два майора. Телеграм-канал «Два майора». Да. А что, что... А, а что, с нами будет? А что с нами, Алексей? Вы, нас а можете... вас хотят всех купить, вы что, не видите? Они всем сообщают дальше, что мы вас убивали. Нет. Что нет? Я же вам читаю. Нет, ну вы нас не убиваете. Ну так они сейчас... Вы нас спасают. Все нормально. Голова. Мы же попали были. А как выбрались? Помогли или сами вышли? А у нас эта часть не пострадала. Угу. Так что мы сами вышли. Только центральная часть. Витя, ви надіялися, що вони вам дадуть коридор. Вот вам коридор. Ви бачите, який коридор? Я Тіхокаби да. опять літати. Що діли? І як би не намагалися протидіяти російські пропагандисти, звинувачуючи Збройні Сили України в нанесенні ракетного удару, їм це не вдасться. до відповіді доведеться стати, тому що це був злочин проти людства, проти власного народу. Не плачу, Людичка, не плачу. Ну все, мы Я думаю, люблю, А мама и папа, что они так не звонили тебе? Нет. Они со мной. А они выехали. А, вы, выехали. Ну все, ну, хорошо, хорошо, тогда слава Богу. Ой, боже мой. вот эта школа-интернат разорвали. Брось, брось ну, по интернету увидела, бросили с самолета, бомбу какую-то разнесло, но нет, все. Российский самолет был. Я выразил благодарность пацанам, всем этим, в После взрыва, во-первых, нас оставили на местах для уточнения обстановки. Дождались, пока перегореть на улице, а начали эвакуацию, выводили людей, выносили бабушек на руках. В первую очередь их выносили, которые вообще у нас были неходячие. Они на себе вытащили всех. Когда бабушек всех вывезли, пошли нас по одному. Контролировали, чтобы там никого не осталось внутри. Помнишь здание да. интерната? Фон? И вот так вот, да, с той стороны стенки чуть-чуть осталось, а с другой стороны, вот, э, ну, титульная сторона. Значит, вот так снова? Да. Ну, значит, тогда Алексей, я прав. Это кто? Это кто? Он уже не узнает. Ты! Тихо, тихо, а, тихо, тихо. Ой, извините, извините. Ой, Миша, Я тебя очень жду, мой вопрос, я тебя жду. Спасибо, спасибо, я тебя жду. Вчера у нас такая авария случилась, страшно. В Москву заеду, там двоюродный брат, потом в Курске к тебе. Ты не забудь, там до Валентина заезжай. А, хорошо, ладно. А, привет, дочечка. Привет, привет. привет. я скоро Жива, все хорошо. В декабре родила. Юля, Слушай, уже привалило, или вы это под Сколько вы, там, сколько вы пережили, бедненькие? Сколько вы там пережили, вот. Бабушка Кто умерла, ты вы... да, люди, люди, люди сообщила, бабушка умерла. А я кажу, я... А а потом В Россию приеду, я буду рассказывать только правду. Вот так вот. И да, Иринка, если ты меня будешь слышать или видеть то, пожалуйста, то, что Таня говорила, то, что россияне нас действительно хотят вроде бы как убить, что ли, там ужас что творится. Вот. Это правда. Ты, Таня, действительно поверь. Потому что она говорит правду. В твою головку это не входит. Никак войти не может, понимаешь? Я тоже раньше думала по-другому совершенно. Так что, Ирина, вот так вот. Все. И вас люблю.